Да, это та самая лама от Фейсбука, ну либо от Меты, запрещенной в России. Есть у нее несколько интересных функций, но давайте все по порядку. Привет, меня зовут Игорь Зуевич. Моя основная задача — это помогать предпринимателям, блогерам, фрилансерам, маркетологам, да и, наверное, вообще обычным людям научиться использовать искусственный интеллект в качестве личных помощников и делегировать им определенные задачи, экономить на этом огромное количество времени и денег. В этом видео я бы хотел с вами рассмотреть подробно площадку от Меты, искусственный интеллект, нейросеть от Меты. Сразу же скажу, да, Мета запрещенная в России, поэтому к этому вопросу больше не будем прикасаться. Значит, они недавно представили, то есть компания Facebook недавно представила так называемую ламу, то есть это нейросеть AI, искусственный интеллект, который, они говорят, что повсеместно будет внедрен в их экосистему. То есть это WhatsApp, Facebook, Инстаграм, и даже есть возможность пообщаться непосредственно с искусственным интеллектом на их площадках. То есть в Инстаграме это Meta AI профиль, у которого еще не такое большое количество подписчиков. То же самое в Фейсбуке есть отдельный профиль, с которым вы можете, чат-бот, с которым вы можете вести диалог в рамках площадки, не выходя, используя этот искусственный интеллект. Я же нашел веб-версию, то есть буквально недавно была представлена веб-версия площадки, то есть где мы можем задавать по аналогии с чат GPT, задавать определенные вопросы, ну и получать, соответственно, определенные ответы. Значит, сейчас все функционирует бесплатно, то есть Llama 3 функционирует бесплатно. Но прежде всего я бы хотел показать, что сама компания, что сам Facebook говорит о Llama 3. То есть здесь есть достаточно большое количество информации, но меня интересует элемент сравнения, то есть где они сравнивают с другими нейросетями, с другими искусственными интеллектами. И значит, что здесь говорится? Здесь нету прямого, то есть сразу же здесь можно заметить, что нет прямого сравнения с тем же ChatGPT, потому что ChatGPT сегодня является лидером среди нейросетей, лидером среди искусственного интеллекта. Я большое количество видео записываю именно по ChatGPT, посмотрите обязательно эти видео на канале. И Meta, они делают интересный шаг, то есть они сравнивают с другими площадками, то есть они не сравнивают с ChatGPT, они сравнивают с Gemini версии Pro, они сравнивают с Cloud 3, и, соответственно, везде практически они показывают, что их нейросеть, она, соответственно, является лучше, чем, соответственно, другие нейросети. Давайте посмотрим, так ли это на самом деле. То есть то, что они здесь рекламируют, я бы, конечно, не брал в расчет, потому что написать можно что угодно. Я бы хотел протестировать и поработать непосредственно с самой площадкой. Ну и я буду сравнивать с ChatGPT, раз компания Meta решила не сравнивать с ChatGPT, я буду сравнивать с ChatGPT, но чтобы там более-менее адекватные результаты получать, я буду сравнивать не с четвертой версией, а именно с версией 3.5, которая также является бесплатной. Значит, смотрите, сразу же, что я заметил. Мета работает только в определенных странах. То есть мне пришлось поставить VPN специальный от Google. Это VPN от США для того, чтобы у меня мета заработала. То есть там с немецким, с Нидерландов, с Турции я пытался зайти в Meta AI, с России, конечно же. И у меня везде была надпись, что извините, в вашей стране, соответственно, наша нейросеть не поддерживается. Поэтому я поставил страну Америка, то есть сейчас у меня VPN американский, и после этого у меня Meta тут же заработала. Я стал спрашивать у Perplexity для того, чтобы он мне нашел, это другая поисковая система, которой я обычно пользуюсь. Также обзор этой поисковой системы есть у меня на канале. В каких странах, соответственно, работает Мета. И здесь у меня он выдал список стран, и здесь я заметил, что нет, во-первых, да, Европы, здесь есть США, Канада, Новая Зеландия, Сингапур. То есть, если вы поставите себе VPN этих стран, то у вас мета заработает. У меня же стоит американский, поэтому все заработал. Значит, для начала, что мы здесь видим? Мы видим возможность как бы стандартные возможности, которые предоставляет, соответственно, мета. Можно создавать идеи, то есть направление идей, направление копирайтинга, направление развлечений, направление
помощи с обучением, направление, полное направление учения, то есть здесь можно имитировать, сделать имитацию собеседования, и направление рисования. То есть они тут же внедрили в свою модель не только возможность работы с текстом, но тут же они внедрили возможность работы с изображением. Плюс у них есть одна крутая функция, которой пока нет в ChatGPT. Давайте об этом чуть дальше я вам покажу. Значит, что меня в первую очередь интересует? Я бы хотел сюда сейчас отправить несколько промптов и посмотреть, и сравнить, соответственно, ответы от Меты с ответами от ChatGPT. Процесс регистрации, он довольно стандартный для экосистемы Facebook. То есть мне сначала предложили бесплатно попользоваться, даже без авторизации, без регистрации. Я думал, что сейчас, если я авторизуюсь, Facebook увидит, что, соответственно, я не из США и я не смогу пользоваться этой площадкой. Я попробовал сначала бесплатно, но бесплатно, к сожалению, то есть без авторизации, к сожалению, он мне на каждом шагу, то есть я пропишу промпт, он мне 3 раза спрашивает, может быть, вы хотите авторизоваться? Мне уже надоело, я авторизовался, и тут же у меня появилась история, которую я могу в один клик очистить. И тут же появился, соответственно, мой профиль, который подвязан к Фейсбуку, и все работало. То есть важно, чтобы чтобы местоположение браузера именно было американское, а откуда ваш профиль, ему абсолютно плевать. Что как бы получается, что можно воспользоваться VPN и авторизоваться через свой профиль. Смотрите, хотя Facebook заявляет о том, что они в данный момент работают на большом количестве языков, но по большей степени они все равно лучшие ответы получают на английском языке. Для того, чтобы не пользоваться переводчиком, я буду использовать русскоязычные промпты. Я буду использовать нашу базу промптов, найду несколько интересных промптов, посвященных маркетингу, продажам, предпринимательствам. Ну и вообще у нас здесь огромная база промптов в нашем телеграм-канале. Обязательно заходите в наш телеграм-канал. Ссылка находится под этим видео в закрепленных сообщениях, либо в описании. Переходите в наш телеграм-канал и получайте доступ к базе из более чем на сегодняшний день там больше 5000 различных промптов на русском, английском языке, которые помогут вам в вашей личной жизни. Ну или если вы занимаетесь бизнесом, предпринимательством, фрилансером, то помогут и с вашим бизнесом. Значит, давайте попробуем какой-нибудь промпт. Ну, давайте возьму вот для начала такой развлекательный промпт и потестируем, соответственно, мету на этом развлекательном промпте. Значит, что я делаю? Я просто ввожу свой промпт и нажимаю на Enter. То же самое, давайте в чат. Смотрите, да, он мне как быстро отвечает, и ответ его, к сожалению, на английском языке только. То же самое я вставлю в чат GPT версии 3.5 промпт и посмотрю, как он ответит. Значит, хорошо, будем пользоваться переводчиком для того, чтобы было все понятно. Значит, hey is complete. Значит, вот сложная креативная загадка, обучающая. В чем у нас промпт? Старайся придумывать такие языковые загадки, которые не только сложно произносить, но и увлекательно, интересно, потенциально юмористично. Вот сложная креативная загадка, включающая в себя игру слов, рифму и апелляцию. Значит, в стране языкового безумия, где роскошный лексикон представляет своеобразная головоломка, загадка для участия, 5 дерзких подразделений, каждое из... Так, а если мы его попросим все это сделать на русском языке? Смотрите, я его попросил дать ответ на русском языке, и здесь он тут же мне начал с того, что он начал совмещать русский язык с английским языком. Да, интересно, вот вроде бы у Фейсбука активно работают переводчики, в той же инсте можно в одно касание перевести, но при этом в Meta AI такой переводчик не вставлен. Значит, видите, он ответ, первая фраза, что произносить 5. Хорошо, значит, с этим заданием он справился не очень. Конечно, давайте попробуем создать загадку в дремучем лесу, где листья шелестят. Там скрывается дверь, весьма необычная, шерсть у него рябая. Ну, то есть ChatGPT нам дает стандартный ответ, в принципе, ничего сложного нет. Но Meta AI с заданием, к сожалению, здесь не справился. Давайте посмотрим какие-нибудь, может быть, более простые промпты для использования Meta AI. Давайте промпт буду использовать для маркетинга, то есть что нужно учесть при разработке программы лояльности, чтобы стимулировать повторной покупкой моей ЦА и рост среднего чека. Ответ должен быть на русском языке, полностью на русском языке. Я добавил слово полностью, может быть, это поможет ему
ответить более четко. Значит, здесь то же самое, промпт один в один ввожу и, соответственно, сейчас сравню их ответы. Значит, смотрите, с этим заданием Мета уже справляется более-менее лучше, но при этом, смотрите, он все равно, я все еще совершенствую свои знания не английских языков и могу допускать ошибки при попытке их использовать. Я буду очень полезен для вас, если смогу помочь вам на английском языке. То есть он мне тут же дал ответ, что хотя он ответ свой дал на русском языке, это значит, что здесь все равно могут быть ошибки, и нужно к этому запросу подходить предельно внимательно. Хорошо, значит, что он мне сказал, как мне помочь стимулировать повторные покупки у моей целевой аудитории. Значит, этот промпт я взял также с нашей большой базы промптов в нашем телеграм-канале. Обязательно подпишитесь на наш телеграм-канал. Значит, посмотрим. Значит, он сначала мне сказал, что первым шагом необходимо учитывать следующий фактор: целевую аудиторию, тип программы лояльности, систему начисления, списания баллов, награды и поощрения. Значит, сразу же скажу, ответ дал он мне быстро. То есть он печатает, по крайней мере, быстрее, чем тот же чат GPT. В этом его, кстати, большое преимущество. Работает он быстрее в чат GPT, но, видите, есть проблемы с русским языком еще. Но я думаю, что спустя какое-то время, там полгода, там, несколько месяцев, он обучится полностью русскому языку и будет выдавать ответы на русском языке. Коммуникация, информирование, награды, поощрения, интерпретация. Значит, очень удобно то, что он вот разделил все это попунктно и, соответственно, дал ответ. Сразу же покажу вам еще одну фишку, которая есть у Meta AI, то есть у этого искусственного интеллекта. Значит, здесь есть возможность копировать весь его ответ и вставлять в Word уже в формате. То есть он будет уже полностью он выдаст нам полностью форматированный текст, и мы, соответственно, можем его сформатировать так, как удобно нам. Эта штука позволяет нам удобно вставлять, соответственно, ответы и документы в какие-нибудь текстовые файлы типа Word. И этот ответ уже будет в таком форматированном виде. Значит, хорошо. Что же нам выдал чат GPT? Он нам выдал таблицу, где нам необходимо действовать по шагам, и также, соответственно, расписал целевая аудитория, награды и бонусы. Тип программы лояльности он не уточнил: персонализация, простота и прозрачность, коммуникация, аналитика, измерение результатов. Коммуникация, интеграция с другими. Но смотрите, ответ у Мета немножко пошире, я бы сказал. То есть он более развернутый, наверное, ответ. У него, скорее всего, большее количество символов он может выдавать. И ответ он дал более расширенный. Но чат GPT нам выдал таблицу. Значит, почему нам чат GPT выдал таблицу? Скорее всего, потому что у меня введены пользовательские настройки. Да. У меня введены пользовательские настройки, которые позволяют даже версию 3.5 чат GPT улучшить и усилить с помощью того, что вот сейчас чат GPT играет роль видеомаркетолога, специалиста по маркетингу. И этот образ у нас также есть в нашем телеграм-канале. То есть здесь есть больше 250 различных образов, которые может принимать чат GPT. За счет этого даже версия 3.5 будет давать более усиленный ответ. Поэтому обязательно подпишитесь на телеграм-канал, ссылка находится под этим видео. Давайте, это нечестно, мы удалим, соответственно, эти пользовательские настройки и будем использовать чат GPT без этих пользовательских настроек. Давайте сейчас скопируем и зададим ему вопрос этот снова. Чат GPT версия 3.5. И смотрите, да, вот он отвечает. 3.5 версия тоже достаточно быстро отвечает. И он нам дает уже ответ, уже не использует таблицу, он нам просто выдал обычный ответ, стандартный от чат GPT. Но здесь я бы сказал, что здесь ответ, конечно, он пошикарнее, он побольше. Значит, что еще мы можем сделать? Как еще мы можем протестировать? Можем, конечно, ему задать задачу по физике, и он даст достаточно расширенный ответ. Я уже тестировал где-то задачи по физике, и ответ был интереснее, чем у чат GPT. То есть сразу же могу сказать, что Meta AI дает ответы получше в базовой версии, Llama 3 дает ответ получше, чем чат GPT 3.5. Конечно же, с четверкой мы его сравнивать не будем пока. Значит, какие
какая здесь еще есть функция? Здесь есть возможность генерировать изображение. И причем генерация изображений происходит в режиме реального времени. Давайте покажу, как это выглядит. Для этого нам необходимо взять какой-нибудь промпт. Также я беру промпт из нашей базы промптов с изображениями, которые мы используем. Ну вот давайте вот такое изображение возьмем. Оно несложный промпт. Должно получиться у нас нечто похожее. Это мы получили в Midjourney, такой вариант. У нас тоже база промптов для различных изображений, которые мы, соответственно, можем использовать. Давайте посмотрим, как с этим справится Meta AI. Смотрите, мы ввели промпт, и он нам тут же уже сгенерировал какую-то картинку. И в зависимости от того, что мы здесь в промпте пишем, он нам в режиме реального времени будет показывать, как примерно будет выглядеть картинка. То есть, если мы что-то уберем, либо что-то добавим, у нас, видите, как меняется изображение. То есть, изображение тут же меняется. И это как бы очень круто, что мы вводим промпт и видим, как примерно будет выглядеть это изображение. Ну, давайте нажимаем Enter и посмотрим. Вот он нам сгенерировал сразу же первое изображение и генерирует еще 4. Значит, смотрите, конечно, да, изображения получились настолько интересные, да, что здесь с рукой у этого персонажа. Значит, другие изображения, вот это вот первое, здесь тоже непонятно, откуда это взялась рука. Можем посмотреть вот такое изображение, да, робота. Ой-ой-ой-ой, вот лица, видите, поехали. Ну, чем-то напоминает, наверное, Midjourney версию там 4, либо 5, в самую начальную одни из первых версий, потому что с дополнительными, с лицами, с пальцами, с большие, соответственно, проблемы, да, это что за класс уродов вокруг робота собрался. Значит, с ChatGPT 4, конечно, сравнивать не буду. Смотрите, да, вот он сделал такое изображение, Мета сделала такое, а оригинал был сделан в Midjourney вот в таком виде, да. Мне кажется, Midjourney был круче оригинал, чем, соответственно, в любых других. Причем это еще не 6 Midjourney, это, скорее всего, 5.2 версия. Но в оправдании, что я бы хотел вам показать. Смотрите, здесь есть возможность, во-первых, отредактировать это изображение, перегенерировать это изображение, а также создать анимацию буквально в один клик. То есть, кликая на анимацию, мы тут же получим анимацию этого изображения. Я бы не сказал, что это полноценная анимация. То есть, я бы не сказал, что это какое-то видео, да, но при этом это полноценная, как минимум, гифка, которую, соответственно, можно скачать буквально в один клик. То есть, если нам нужно скачать видео, мы сохраняем кадр видео. Здесь, скорее всего, использовано 5-6 кадров, то есть у нас есть изображение и 5-6 кадров в виде преувеличения, там, изменения каких-то задних, передних фонов, шаблонов, оно происходит. То есть это большое преимущество, как бы большая возможность, если мета будет продолжать улучшать, а они будут, я думаю, продолжать улучшать свою ламу, то мы получим возможность быстро получать какие-то гифки по нашим запросам. Такого еще нет ни у кого. То есть мы в один клик буквально за несколько секунд получили полноценную гифку. В ChatGPT, к сожалению, там пока такой возможности нет. Они добавили, конечно, возможность редактировать в режиме реального времени, но по возможностям именно вот таким вот в Meta AI, конечно, здесь выигрывает. Конечно, у Llama 3 есть свои недочеты, есть свои ошибки, но потенциал мы видим, куда будет, скорее всего, развиваться. И я думаю, что ChatGPT и тот же там Cloud, они возьмут какие-то лучшие функции от Llama и будут их внедрять у себя. Когда есть конкуренция, это очень круто. То есть рынок получает больше возможностей за счет того, что все компании стремятся сейчас получить какую-то, выиграть эту гонку. Пока получается у ChatGPT, но при этом мы видим, что какие функции расширения будут появляться в будущем. Я надеюсь, что это видео было вам полезно. Обязательно поставьте мне нравится под этим видео. С вами был Гризуевич. Обязательно посмотрите мои другие видео про нейросети и искусственный интеллект, как это все использовать в маркетинге и бизнесе. Пока!